Итак, мы прибыли. Называется усадьба Храповицкого, Муромцево. Село или деревня Муромцево. Вот, мы приехали. Сейчас пойдем. Очень впечатляюще, но говорят, это еще только начало. Впечатляющий замок. Действительно замок. Настоящий средневековый замок. Прогулки. Честно, я даже не ожидал. Даже не ожидал, что за Владимиром будет такое сооружение. Реставрационные работы какие-то ведутся. Где? Нет, закрыто. Везде решеточки. Да. Очень впечатляет. То есть это конюшня. А, это только конюшни? Конюшня. А где сам замок? Он там дальше. А, Это конюшня. это оказывается конюшня и скотный двор. Это не сам замок. Ужас. Это ничего себе. Конюшни. Да, вот это конюшни. Вот это конюшни, так конюшни. Конный двор, вот он. А, вот. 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 Это А это был скотный двор. конный двор. Это скотный двор. Вот он. Конный двор. А это... Да, это он, это скотный двор. То есть вот это все хозпостройки. Вот так вот жили во Владимирской области в конце 19 века. Пойдем посмотрим конный двор. Заводили, что ли, коней сюда? Наверное, были стойла здесь. Наверное, стойла были. Прямо башни.
башни крепости. Просто башни крепости. Да. Грандиозное сооружение. Просто. Я даже не могу представить, каким будет сам замок, если это здание хозяйственного назначения. Это светло-светло, да? А, то есть вот здесь. О, Там, значит, вот, церковь построена тоже. Ага. То есть это вот светлый церковь. Замок, пруды. то есть это мы здесь двое, да? То есть мы сейчас на самом краю. Усадьба Храповицкого. Владимир Семенович Храповицкий, 1858-1922 годы жизни. Полковник в отставке. Лейб-гвардии Гусарского полка Его Величества. Сначала возвращусь к связи времен и территорий. Обращу внимание, что предки Храповицкого, выходцы из Польши, со второй половины XVII века находились на русской службе и издавна владели землями на Смоленщине. Владимир Храповицкий получил в наследство сельцо Муромцево и ряд окрестных деревень в мае 1884 года и стал владельцем богатых лесных угодий. Занялся разведением леса и создал в имении ряд лесоперерабатывающих предприятий. Провел в Муромцево собственную железнодорожную ветку для перевозки древесины. Летом 1884 года в Муромцево начато строительство главного дома по проекту архитектора Бойцова, который впоследствии руководил всем строительством. По легенде, Владимир Храповицкий впечатлился средневековыми замками во время путешествия по Европе и поспорил с одним французским аристократом, что построит у себя загородный дом не хуже его фамильного замка. Спустя несколько лет француз по приглашению приехал в имение Храповицкого. Был поражен сходством с замком, но это был всего лишь скотный двор. Тут я могу подтвердить, я тоже был в полной уверенности по приезду, что это замок, хотя это была еще только конюшня. Также в одном стиле были построены церковь, контора, лодочная станция, охотничий домик. Были разбиты парки, оранжереи, построены школы. В начале 1910 года было построено главное украшение усадьбы – водный террасный каскад. Храповицкие постоянно жили в Санкт-Петербурге, а Муромцево было их загородной резиденцией. Господский дом имел более 80 комнат и отличался богатой обстановкой. Был оснащен по последнему слову техники тех времен. В нем было электричество, паровое отопление, водопровод и телефонная связь. Детей у Храповицких не было, а в остальном все было хорошо. Владимир Храповицкий был предводителем дворянства Владимирской губернии с 1909 по 1917 год. 1917 год. И все закончилось. Храповицкие эмигрировали, а имение было национализировано. За границей семья Храповицких распалась, как говорят, из-за трудностей и бездетности. Владимир Храповицкий жил в гостинице в Висбадене и умер 30 июля 1922 года. Его жена, Елизавета Ивановна, жила на юге Франции, бедствовала и даже по своей наивности писала письма в Советскую Россию к крестьянам с просьбой помочь.
Умерла 1 мая 1935 года и перезахоронена в общем склепе. Теперь у нее нет ни могилы, ни памятной таблички. Вот такая ирония судьбы. Было все, в итоге нет ничего, даже могилы. А имение, как замок, просуществовало всего с 1884 начала строительства до 1917 года, то есть около 30 лет. И связь его со средневековым замком только внешняя. После революции в зданиях усадьбы был основан лесной техникум, так как Храповицкий занимался лесом и было много готовых лесоперерабатывающих предприятий. Пока техникум существовал, здания поддерживались в более-менее приличном состоянии, но после постройки нового корпуса приходили в негодность. В 90-е годы произошли несколько пожаров, и здания на данный момент находятся в аварийном состоянии. На момент нашего посещения сделана кровля, но все выходы в здание заложены кирпичом или заварены. Сейчас усадьбу можно посмотреть только снаружи. Будет ли она восстанавливаться, мне кажется, вряд ли. Как нам рассказал экскурсовод, по задумке архитектора замок строился изначально, чтобы было ощущение, что он очень древний, и он достраивался несколько раз, то есть из древности все новые и новые постройки пристраивались. Ну, наверное, этого архитектору удалось. Вот оно, наверное, парадное крыльцо. Были тут, думаю, какие-то перила еще. По ссылочке в описании вы можете более подробно прочитать о семье Храповицких, а также посмотреть письма Елизаветы Ивановны к крестьянам и ответ крестьян. Смотрите, очень интересно. Кованые металлические конструкции. Тоже оригинальные, я думаю, еще. Тут все засыпано. Наверное, был балкон. Потому что вот в той стороне мы потом сходим туда. Там каскад прудов. Посмотрим. Вон место, где был герб Храповицких. Еще один балкон массивный. Маленькие башенки по углам. Эта сторона прям сохранилась хорошо. Относительно. Еще балкон. Какая-то металлическая конструкция. Тоже, наверное, да не наверное, точно тех времен.
такой вот средневековый замок. Ну, высота, я думаю, выше пятиэтажного дома. Сделан здесь вот такой вот помост, чтобы лучше осматривать замок. Фотографии сфотографировано внешнее убранство, какое было. И вот основной фасад выходит, внизу виден пруд, а здесь был каскад прудов вниз. Сейчас мы спустимся и сходим туда, посмотрим, что там осталось. Вот место, где пруды были, каскад прудов, каскады. Остатки строений, каких-то деревьев. Да, еще все еще можно просмотреть, да, эти каскады. И видишь, и выложено не кирпичами, а камнем, да? Все камнем. Вот он замок. И пруд. Пойдем. И какое-то здание еще. Нам говорили, но я что-то... А, дом лодочника. Вот, подсказывает. Это дом лодочника. А за прудом, вот он на картинке, он на другой картинке. Это музыкальный павильон. Лодочная станция. И пруд. Слушаешь. Сидишь на этом берегу и слушаешь музыку музыкального павильона. И вот такая резьба по дереву. Если меры никакие не предпримутся, то скоро будет... Ну, скоро не видно уже будет этого, глянь. Я говорю, если меры не предпримутся никакие. Не, я не думаю, что это старое, но сам факт, что уже все на грани. Впереди мостик. Зайдем на мостик и посмотрим на усадьбу. Опять музыкальный павильон.
И вот остатки прудов и вид на усадьбу Храповицкого. Ну вот, прогулялись мы вокруг замка. Пойдем посмотрим домовую церковь. Вот парк. Частично, я думаю, тут деревья той пары, как вот эти. Но частично уже зарос новыми. Ну, вроде как, говорят, будет расчищаться. Ну какие. Ого. А я... Ты видео поставил, да? Да. Знаете, гора. Я думал такой. Вообще. Вековой. Это ж дуб? Да, листья дубовые. Дуб. Это дубы огромные. Просто вообще. Это дубы. Заболочено. Да, дорожка. Вот липовая аллея. Тоже тех времен осталась. Вот, примерно на середине. Высажена в те времена, когда строился замок. Вот перед нами домовая церковь. Стоит в сторонке, как нам говорил экскурсовод. Церковь небольшая, где-то вместительностью 100 человек. Тоже сделано примерно в одном стиле, как и замок. Ой. Пойдем. Церковь действующая, красивая. Красивая. Тоже стиль такой. Не специалисты, конечно, в архитектуре. Кажется, немножко необычный. Эти колонны. На наш взгляд, немножко необычный. Приход храма Святой Мученицы Царицы Александры. Такое же крыльцо с этой стороны.
подкопано чуть-чуть. Не здесь было, то ли присыпано. Вот это, наверное, насколько я понимаю, алтарная часть. Вход к церкви тоже оригинальный остался. Вот вход к церкви. Въезд, ворота, как называется. Вот такая у нас получилась поездка к замку. Были в Муроме, а теперь в Муромцево. Это село, деревня? Село Муромцево. И замок Храповицких Муромцево. И вот уже мы возвращаемся. Перед нами опять конный двор, скотный двор. Вот это вот разрушенное строение, это каретный двор у Владимира Семеновича Храповицкого. Было несколько автомобилей. На тот момент в Владимирской губернии всего было, по-моему, как нам рассказывал экскурсовод, 16 автомобилей. Из этих 16 6 было у него. Вот они стояли здесь. Выезд был в эту сторону, в нашу. Сейчас разрушено это. Каретный двор будет восстанавливаться. А если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Очень интересное место, по моему мнению, мы сегодня посетили. Будем посещать еще какие-нибудь интересные места. Будьте с нами, путешествуйте с нами. Все, а мы едем дальше. Кстати, вот это вот строение за моей спиной, это был дом прислуги Храповицких. И на данный момент там еще живет одна семья. Пока еще живет. Жили несколько, вроде всех расселили, но одна семья живет. И как бы это круто. Они могут сказать, что мы живем в замке. Конечно, это если с одной стороны посмотреть, а с другой стороны это развалины. Господи. Каретный двор. Видите, ворота даже одни сохранились еще. Перекрытия, по-моему, деревянные. Ближе не пойду, сильно заболочено. Буду по колено мокрый. И вот жилой дом на данный момент. Еще раз обойдем. Вот он, жилой дом. Видите, рассада, огурчики. Опять вернулись к конному двору. Тоже башня. Ну и все, друзья, на этом, я думаю, уже окончательно наша поездка в Муромцево
заканчивается. Ребята наши уже в машине собираются. Очень замечательное, удивительное просто место. Даже неожиданно. Даже неожиданно. Как и говорили, это действительно средневековый, скажем так, европейский замок в центре, в самом центре России.